Ты знаешь, мама, как везде здесь можно жить. Сначала страшно, но привыкли все живые. Здесь лают пушки, словно псы сторожевые. И самолеты кружат в небе, как стрижи. Ты помнишь, мама, я любил играть в войну. Теперь не так, не до игры, и все взаправду. Вдыхаем пороха тяжелую отраву и ходим в смерть, чтобы послушать тишину. Мне часто снится, будто я опять с тобой, зато потом, когда проснусь, бывает больно. Сегодня, мама, мы не пали в этой бойне. Я снова жив, не стал последним этот бой. Ты отмоли меня от вражьего огня, пусть я ужасно далеко. Ты рядом, мама, держусь за нить твоей любви, держусь упрямо. Ты, мама, жди домой живым меня. Привет, мама, у меня все хорошо. Воюем потихоньку. Желаю тебе здоровья, всего хорошего. У нас здесь все хорошо, хороший коллектив. Третий взвод, 9-я рота, все нормально. Всем друзьям моим привет. Братьям, сестрам. Все будет хорошо, мы победим. Сынок, привет. Папка твой воюет, все нормально. Живой, здоровый. Мы победим эту месяц. Воюем потихоньку, так что жив, здоров, не переживайте. Внукам привет и всем знакомым, ближним. Ну, как, здесь нога стоял с 8 числа, теперь здесь отвоюю. Победа будет за нами, так что пойдем вперед. Здравствуй, мама, со мной все хорошо, у меня все в порядке. Воюем потихонечку, у меня все хорошо. Люблю тебя, целую. Будем живы.